кузня у дятла. Только что принес новую шишку, выкинул старую и продолжает расклевывать. Сейчас пойдем поищем другую точку. Вот, там лучше будет видно. Большой пестрый дятел или БПД. Вообще сейчас их называют просто пестрый дятел. В своей кузнице. Приносит шишку сосновую, расклинит ее в щель и расклевывает, вытаскивая семена и питаясь ими. Благодаря жесткому хвосту упирается в ствол, и поэтому получаются жесткие удары по шишке. Внизу на земле, на снегу уже лежат отработанный материал шишки. Опа, проглотил. Еще одна кузница, еще одного дятла. О, высовываем новую шишку. У нее несколько расклеванных таких трещин, и он поочередно туда их закладывает и расклевывает. Перед этим была выше трещина.
Ну что задумался? Сотрясение мозга. Отдыхаем. Перекур. Отдыхаем. Давай дальше. Перемещает, крутит я шишечку.